Кавказ подо мною, один в вышине, стою над снегами у края стремнины. Орел с отдаленный, поднявшись с вершины, парит неподвижно со мной наравне. От силы я вижу потоков рождения и первых грозных облалов движения. Здесь тучи смиренно идут надо мною, сквозь них не свергаясь, шумят водопады, под ними утесов ноги громады. Там ниже мох тощий, кустарник сухой, а там уж и рощи, зеленые сени, где птицы щебечут и скачут олени. А там уже люди гнездятся в горах, и ползают овцы по злачным стремнинам, и пастырь нисходит к веселым долинам, где мчится Арагва в тенистых брегах. И нищий наездник таится в ущелье, где терек играет свирепое веселье, играет и воет, как зверь молодой, завидевший пищу из клетки железной, и бьется о берег в вражде бесполезной, и лижет утесы голодной волной. Вообще нет ни пищи ему, ни отрады, теснят его грозно. Не мы,